И всем привет, ребята, вы попали на мой канал, и сегодня для вас я снимаю новое видео, и это мое самое первое видео. У меня слетел прошлый канал, кто помнит меня и вообще кому попалось это видео в рекомендации. Да, это я снова, у меня слетел планшет, и мне пришлось все делать заново. Ну, а это сериал «Нелюбимая дочь». Надеюсь, вам понравится этот сериал, вы обязательно поставите лайк. Ну, а мы начинаем. Ой, доброе утро. Так, на улице еще темно. Ясно. Так, нужно будет наконец-таки купить себе телефон. Мне так лень это все покупать. Ну ладно, неважно. Буду звонить тогда с дочкиного планшета. Стоп, о чем это я? Мне нужно переодеться для начала. Ну, сойдет. Ну все. Пойду пока что. Ой, приветик. Так, пойду пока что в тубзелитик. Да что ты, ё-моё. Так. Все. Да масочку сделать. Все, пойду. Умоюсь после маски. Так. Холодильник пустой. Ладно. Так. Все, наконец-таки я все подготовила. Эй, ты слышь? Я не буду сильно кричать. Я болею. Да, что? Вставай, чё еще-то? Фу, иди. Сейчас же еще темно. Куда мне так в такую рань вставать? Никуда. Что-то ты много разговаривать стала. Я вижу, что уже страх совсем потеряла. Нет, нет, вы что? Нет, совсем не потеряла. Ну вот так-то лучше. И вообще разговаривать тише, доченька спит. Ты что, не видишь? Вижу, вижу. Не вишкай мне тут. Господи, как ты меня бесишь уже. Зачем вы вообще тогда меня из дома взяли? Молчать. О, я все это время была в маске? Да уж. Так лучше. Скоро нужно будет доченька, наконец-то. Я не буду наедине с этой уродиной. Ждем, дочь. Ждем, пока рассветет. О, наконец-то расцвело. Так. Доча, просыпайся. Что? Мам, уже светло и настал новый день. Зачем так рано будить? Ну, доча, ого, рано. Это не рано, сейчас же 9 утра. Мне не важно, сколько, я хочу спать. Ну, поспи. Отстань от меня, мам. Надоела мне уже ты. Иди жрать готовь. Ладно, ладно. Что мне готовить-то? Я вообще готовить-то, в принципе, не умею.
А тут за меня все приготовлено. Ладно, нужно взять тарелочки. Так, ну вот тарелочки. О, мой стаканчик. Ты его поставить сюда. Так. Интересно, зачем третий стульчик? По идее, для меня. Эх, ладно. Так. Картошечка с луком. Это любимое блюдо моей сестры. А мама любит пасту. Неважно с чем, но она ее любит. И водичку налью. Все. Надеюсь, удастся сегодня позавтракать. Вода из-под крана, ребят, у них чистая. Блин, может, нужно было и хлопья приготовить. Она их тоже любит. Ну, хотя, ладно, неважно. Мам, я приготовил. Ну, вода отличная. А зачем третий стульчик? Господи, ты что, забыла? Что раньше батя с нами жил, а сейчас он не живет с нами. А, да, точно, простите. Не прощаю. Ты мне все портишь только. Доченька, просыпайся. Просыпайся, доброе утро. Бери своего любимого Мишку и пойдем на завтрак. Ладно, так уж и быть. Пойдем, доченька. Садись, и я сажусь. Так. Сейчас будем пробовать, что дура там наготовила. Фу, господи, ужас. Фу. Дочь, лучше не пробуй. Да ладно, мам. Это очень вкусно. Обожаю ее еду. Мам, почему ты всегда недооцениваешь ее еду? Точно, она и правда ужасная была. Что? Правда ужасная? Да как она смеет кормить мою маму ужасной едой? Не знаю, доча. Сегодня она не ест, это точно. Как она меня задолбала уже. Слышь, ты мелкая. Да, что? Ты сегодня не жрешь. Почему? Потому что ты накормила мою маму невкусной едой. Все, не подходи вообще к нам, нищебродка. Все, мамочка, я разобралась. Ха-ха-ха. Не поняла, почему это все спят? Когда они успели лечь поспать? Ладно, и так весело. Пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр-пыр. О, киса.
киса, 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 киса. Киса, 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 привет, киса, хи-хи-хи. Киса, киса, киса. Киса, киса. Ну и на этом я хочу закончить свою первую серию сериала «Нелюбимая дочь». Если вам зайдет, то я буду снимать. Если не зайдет, то не буду снимать. Канал новый, поэтому не призываю всех, чтобы лайкали, подписывались. Если вам нравится, лайкайте, подписывайтесь. Если не нравится, ну, не надо как бы смотреть меня вообще. Смотреть человека, которого вам не нравится, это ненормально. Ну а мы что-то заговорились. Пока-пока! Увидимся в следующем видео. Пока!